Причиной трагедии на шахте на Львовщине стал пожар, а не взрыв. Председатель Львовской государственной администрации Олег Синютко сообщил, что была вспышка метана. Горники пробивали новую лаву, чтобы добывать уголь. В результате трагедии 8 человек погибли, 14 находятся в больнице, двое в тяжелом состоянии. Сейчас на месте трагедии работают спасатели, ожидается прибытие премьер-министра Владимира Гройсмана. В а, связи с трагедией, с днем жалобы завтра, что До загиблих горняків на заході нашої країни не вийде завтра Лот на живу ранок зі своєю інформаційною розважальною складовою, але обов'язково завтра вийдемо у живому ефірі ми о 16-й годині. Про це та багато що інше є про що запитати в нашого наступного гостя, це Нардеп. Нардеп Сергій Шахов. Доброго вечора. Вітаю. Ну, от давайте з останніх подій, подій на шахтах тепер вже бачимо, що гинуть люди, і у таких ситуаціях опиняються не на Донбасі, не лише на Донбасі, але й по і по в іншому боці країни. Ну от складно тут сказати, що співпадіння це чи ні, але от десь, мабуть, щось на горі чує наші усі. Усі ці біди і от такі знаєте, злі слова з приводу вугілля, донбаського вугілля за «Роттердам Плюс. І от бачимо, що своє вугілля на території чинної української влади, держави. От бачимо, ось як дістається так само через смерті. Прокоментуйте події, що відбулися саме на заході України. Прежде всего, я хотів би виразити сочуття і оболізнування цієї Луганщини радним і близьким шахтіром, які погибли. максимальные усилия Луганщина приложит для того, чтобы помочь тем шахтерам, которые сегодня лежат в больнице, 14 человек с ожогами, с серьезными ранениями. И я сам, сам сын шахтеров, и когда мой отец приходил с работы, мы с тревогой ждали его дома, всей семьей и всех шахтеров, которые были в этом доме. У нас был шахтерский дом, более тысячи, наверное, человек все вместе, поэтому... Это страшно то, что происходит. К сожалению, это настолько опасный труд, и многие его не ценят просто потому, что не видно человека, который работает под землей. Я это ощущал на себе, как сын, который жил вот, ну, именно в такой семье. Поэтому нижайший поклон этим семьям и мужество перетерпеть то, что они сегодня держат у себя ну, в душе. Второе, сегодня все шахты которые есть в стране, практически не модернизированы в течение 25 лет. К сожалению, и Первомайск уголь, и Лисичанск уголь, и подтапливается. Мы знаем, что критическая ситуация вот недавно была в Лисичанске. Постоянно борется с пожарами. Это шахта Засядька, на которой буквально практически год назад была также авария. И МЧС не допускали с мирной Украины спасти шахтеров. Это все через эту страшную войну гибридную, которая сегодня есть в Украине, к сожалению. И также сегодня на оккупированной территории Донбасса тоже страдают 70 тысяч семей шахтеров, которые не получают сегодня работу, которые не получают сегодня зарплату, нечем кормить семьи. И, к сожалению, это может привести к серьезной трагедии, даже чем сегодня, которая произошла. В 92-93 годах, когда мы с отцом сидели на площади в городе Стаханове, тарахтели касками, когда Кравчук написал заявление об увольнении с поста президента Украины, вся наша страна это помнит, тогда шахтеры бастовали тоже без зарплат. Можете представить, что может произойти на той территории, когда нечего будет есть. Самое страшное, что может произойти, это шахтеры могут взять оружие в руки. И куда Не вони бог... они могут пойти, Они, могут, пойти, в мирную От, Украину. Вот пойдут они, смусят они Плотницкого Захарченко писать заявы про отставку, или mm. чи они пойдут до, ну, до так званого ополчения, до так званых оцих, незаконных сборных формований? есть психологический э, термин э, поствоенный синдром, когда постоянно стреляют, когда люди сидят в окопах, когда психологическое напряжение. Первое, это то, что во время начала зарождения ЛНР, когда шахтеры вышли в Краснодоне, их было 2000, они требовали от собственника шахты повышения зарплаты в 50%. И когда боевики пришли к ним в их сборище, где было 2000 шахтеров, шахтеры просто их выгнали. Никто не захотел заниматься политикой. Шахтеры аполитичны. Шахтеры привыкли кормить свою семью, пришел на работу, ушел с работы. К сожалению, думает о своих легких, когда не получает регрессные, либо силикозные и так далее и тому подобное. Сегодня ведь от шахтеров зависит не только угольная промышленность, еще и металлургия, вся энергетика. И слава богу, что практически закончилась зима что социальные э, сегодня уровни населения, которые так страдают и от поднятия тарифов, от всего, да, э, что сегодня может не хватать, и быть перебои и с, с освещением, и в отоплении, ну и так далее, и тому подобное. Это все тянет одна большая-большая цепочка промышленности. Что делать с линией размешивания? Закрыть или пускать? Если пускати, пускать, как пропонует уряд, то как это сделать, когда есть блокувальники? с нашего боку на рейках и э, с того боку, которые уже национализируют предприятия. Ну и конкретно про предприятия Ахметова. Есть э, страшная ситуация, которая сегодня образовалась в стране. Это монополизация предприятий э, олигархическими группами и не только Ахметовым и многими другими российскими олигархами. Например, Лево. Э, э, это ТЭЦ счастье, ну и можно много перечислять. Это газовые а узлы, из извините, Лево, которое сегодня не перевели, получается, в в на мирную Украину. А у тебя как раз ТЭЦ счастье, это да. беспосредственно Ахметьевская группа. Не перевели, получается, это предприятие и не платят налоги в Украину и Таким образом, есть манипуляция того, что мы вам дадим электричество, не дадим электричество, манипулируют нами. Эти предприятия строили наши родители, вот этими руками, да, срывая ладони в кровь. И сегодня э, простые люди должны э, терпеть... Э, повышение тарифов именно олигархами, или именно олигархические группы. Деолигархизация за три года не произошла, о которой постоянно говорят. Ты и еще политики не это... Это деолигархизация олигархи... или нет? Нет, это совершенно, это совершенно нету понятия. Деолигархизация происходила в Польше, когда богатые люди, богатые люди должны быть. Они есть во всем мире. И миллиардеры есть, и триллиардеры. Но олигарх это тот, у кого в руках находится государственное предприятие, у которого находятся заводы, которые потом начинают вырезаться. Вот сегодня страшную новость услышал, что хотят начать вырезать азот в Северодонецке. Считаю, что э, здесь нужно включаться всем политикам, всем политическим силам, да и не дать этого сделать ни в коем случае. То же самое с электроэнергией, то же самое с газовыми скважинами. 71 газовая скважина есть в Луганской области. Почему сегодня олигархи не оставляют 15% ренты, о которой постоянно говорится, да, для населения? продается газ в Европу, из Европы опять поставляется в Украину в 10 раз дороже. И сегодня мы добиваемся от Кабинета министров, чтобы нам все-таки раскрыли документы, чьи же все-таки это скважины. Концы ведут в Харьков, потом в Днепропетровск, потом куда-то еще. Также, также электроэнергия. Если раньше она стоила 2 копейки, то сегодня непонятно, какую цифру вообще можно... Услышать. Или вода, да? Вот, например, в Троицком районе сегодня общался, вода будет стоить 50 гривен. В Марковском районе 39 гривен. В Севердонецке 48. 48. В Севердонецке 24 гривны. Поднимается опять тариф. В Киеве 12-14 гривен. В Киеве люди живут хуже, чем здесь, у нас на Луганщине, в зоне АТО. Задаем себе вопрос, начинаем добиваться по кабинетам. Это слава богу... Что люди оказали такое доверие, буквально недавно я стал народным депутатом, я могу зайти в любой кабинет и захожу и к премьер-министру, и в любые министерства. Сегодня, буквально приехавший из Киева, общался и с экс-губернатором Луганщины ВЦА Тукой, о том же говорил, министерство неправильно названо. Не відбудови Донбасу, а розбудови нема чого відбудовувати зараз. Тут все було зруйновано не тільки за три роки цієї війни, на яку постійно політики перекладають всі важелі, прикриваючись перекриваючись цим щитом. Так, було зруйновано і Ефремівщиною, і Пристюковщиною, і так далі. Але сьогодні потрібно повністю кожну копійку, яка є сьогодні в області, контролювати, щоб не розвинували чиновники по своїм карманам. Мільярд гривень партія наш край добилася, щоб далі в Луганську область, і з них на всього було використано 11%. Що робити з блокадниками? Ваш дуже стисло ваш рецепт. Розігнати, не розігнати, чи вони мають сенс. теперь уже сегодня зі своим Прежде блокированием, всего... когда в нас национализация украинских предприятий по той бік лінії розмежування? Прежде всего, те предприятия и так были захвачены, национализация, не национализация, они находились на той земле, есть боевики. Если действовать по хорватскому сценарию, можно у нас сегодня армия набрала силы в Украине, 200 тысяч военных, которые могут, как и в Хорватии, буквально за два дня освободить те территории. Только вернем мы ли тех людей, сердца людей, душу людей, опять-таки, по своему синдром, дети, обстрелы, гибель, или все-таки решение вопроса мирным путем, да, договоренностью, что же чего, ну, опять-таки обращаемся к минским договоренностям. Что касаемо блокады, мне жаль того, что сегодня манипуляция происходит со всех сторон. Сегодня лишены шахтеры рабочих мест, ну, работы, зарплаты и так далее на тех территориях. Второе. Э, мирная Украина страдает э, и находится в энергетической блокаде. Третье. Если э, блокадники хотят найти контрабанду, так она идет по всем Буквально по всім пропускним пунктам. Мені звітують, мої виборці, що там пройшла машина-вантажівка без номерів, і пропустили, там пройшла вантажівка, треба, щоб силові структуру вмикалися. А якщо вони хочуть знайти в вагонах, так вони должны искать второе дно або в карманах у машиніста і так далі і тому подобное. Уголь, который йшов в эту, в мирну Україну, которую добували українські шахтери, Якщо ми считаємо, що это все-таки українська територія, которая сьогодні захвачена. Да, и, и оккупирована. Если шахтеры не стали коллаборационистами, а работают на государство, получают зарплату, э, в пенсионный фонд э, платят э, со своей зарплаты, да, и налоги платятся в мирную большую Украину, то, увы, э, здесь нужно делать приоритет. Либо там украинцы, либо не украинцы. Либо полная блокада, либо, либо не полная блокада. Я родился там. Я знаю э, то характер тех людей. Донбасса свой собственный характер. Неважливо, важна, включилась включилася політика. Політику на повністю відставити. Нужна думати здравим смислом, а не гратися в нею. Політика може призвести к серйозному Это і гражданське війні. Давайте знаєте, от через такі глобальні розмови про те, як шкідливо там займатися цією політикою. Давайте екстраполюємо у ці слова на місцевий маленький рівень. Рівень маленького провіційного міста, якому. Так судилося, ніхто цього не очікував. Стало ну так предписано, написано, десь там на долі, якщо у міст є доля своя, стати обласним центром. Е і стало це місто обласним центром, і це Сєверодонецька. І так же сталося, що е не по губернськи вирішуються певні питання. Ну, от приміром, е усі усіх сколихнула, ну, от така акція громадянська, мовляв. Я сплачую податки, я плачу налоги, будков де дороги. Ну, ось так йдеться назва цього цієї акції про податки, дороги. Почали робити дороги. Ось так. Почали їх робити. Северодонецкие ремонтируют дорогу по проспекту Гвардейскому. Первая локация, строительные материалы укладывают прямо в луже, мы видим это на фото. А фото этих чудес выложили в социальные сети сами горожане, северодончане и написали, температура плюс 3, вода, мы ямы засыпаем, Гвардейский. Завтра будет, как вчера, но минус несколько тысяч. Именно такая подпись. під зображення. А ось це, відео, ось це відео ми не могли показати усім северодончанам. Ну, хоча не знаю, там, хто користається, хто не користається там, соціальними мережами. Але ми от вважаємо за честь саме показати це і з коментарем, коментарем автора. Увага на екран. От ця ось дорога робиться на вулиці Гагаріна. він, Гагарина. Що він робить? Ножка, ножка. оп, Асфальтик! Отличнення! Новый асфальтик в городе Сердонецка на Гагарина. Будет теперь. Смотрите. Опа! Красавчик. Просто молодец. Вот так вот делаются дороги. Вот так вот делается асфальт у нас в городе. Ось так робиться асфальт у місті. І ви знаєте, от після от такої реакції, буквально вчора-позавчора ми обговорювали, говорили із мером, що поновився через суд Валентином Козаковим, на день раніше говорили із паном Зарецьким, що виконує обов'язки його тимчасово, тому що перший заступник тимчасово. Сьогодні ми ну, взагалі складно зрозуміти усю. Скажімо так, дислокацію політичних фігур у місті Сєвєродонецьку. Сьогодні ми почули ось таке: з вуст самого пана Зарецького, який залишився за старшого замість казакова. Добрый день. Як вам відомо, що при э, устройстві на роботу на службу. а это должность и секретаря Минской Рады, безусловно, требуется проведение специальной проверки, которая проверяет человека на причастность к коррупции, на его, проверяет его медицинское состояние, его связи там с милицией и так далее. То есть целая сеть проверок проводится, чтобы понять, может человек соответствовать данной посаде, может ли он занимать госслужащего должность или не может. И вот сегодня пришел первый день, как начало Чаровойский Минского головы Северодонецка, я затребовал в отделе кадров Затребовал результаты проведения специальной проверки по всем э, особам, которые, подлежат, ну, которые подлежат, э, подлежат этой проверке. Что выяснилось? Выяснилось, что Свердонец мисской рады Будков Николаевич, по имеющимся данным в отделе кадров, не прошел спецпроверку по коррупции. То есть мы исследовали этот вопрос и выяснилось. Вот вы видите вытяги, действующие на... 2 марта, вытянет, в котором говорится о том, что Будков является учредителем четырех предприятий. Вот одно из них, допустим, и так дальше. Естественно, он не может находиться на государственной службе. Чем была мной срочно составлена службовая записка, мы приобщили эти материалы, вывели справку про результаты специальной проверки отдел кадров. И все это олегло в основу распоряжения прозвинення секретаря міської рады и Североденской міської рады Будькова Игоря Николаевича. Я уверен, что так поступил бы каждый. Честный человек, который, находясь на госслужбе, работает на свою громаду, а не просто конъюнктурно использует эту должность для каких-то своих корыстных целей. Конечно, если Игорь Николаевич лишится этих корпоративных прав Будков, он сможет претендовать в дальнейшем на такую же посаду, а может, какую-то другую посаду, но здесь вот эти манипуляции в течение полугода производились спецпроверками. Я таких не вещей. И впредь будем бороться с каждым, кто методом подлога и затягивания не выполняет законы Украины. Спасибо за внимание. Подождите, я подписываю распоряжение. Распоряжение по развилению секретаря Минской Рады. вы знаете, мы, ну, от на правду, Зараз про себе скажемо декілька слів. Ми запрошували безпосередньо пана Будкова сьогодні у ефір, ми почули від нього позитивний сигнал, але от не сьогодні. Потрібно, скажімо так, юридичне тонкощі певних подій сьогоднішнього дня йому вивчити і зрозуміти, як себе поводити. Ну, Це нормальна, об'єктивна ситуація, що от не просто з пилу з жару він прийшов у цю студію і почав щось заявляти, адже бо є час подумати, і це справедливо. І це, це добре, що є сигнал до того, щоб йому є що відповісти. Але е, є запитання до вас особисто, е, пане Сергію, чому? Тому що е, ну от, от пан Зарецький, е, якщо я не помиляюся, це людина, яку ви називали зрадником. Зрадником під час, ну після виборчих цих перших дуже серйозних загострень у Сєвєродонецькій міськраді, коли ви ще були депутатом міськради у Сєвєродонецьку. І от тепер ми маємо там рік рік минув, маємо Зарецький, який, якого звільняв Будков. Пройшло два тижні, він звільняє самого Будкова. Як ви прокоментуєте ось цю ланку подій дороги? «Поновление Казакова, звільнення Будкова. Что, на ваш погляд, відбувається у Сєвєродонецьку? И просто багато кто думает, что це реально за вашим планом відбувається. Никогда Казаков не был в команде Шахова, потому что всегда партия «Наш край» поддерживала на городского голову Юрия Фурмана. Но партия «Наш край» всегда придерживалась закона, конституции Украины. Я, как народный депутат, также сегодня обязан, как любой гражданин, чтить закон. Так вот, в городе Северодонецке, как вы сказали, областной город, во время того, когда идет война, когда идет блокада, когда политики между собой беснуются, и в принципе Луганская область, она всегда была под князьями, под царями, которые руководили такими, как Будков, такими, как сегодня там у нас есть 7 заместителей городского головы, а на них было потрачено много немало мало, 20 миллионов гривен практически за этот год. И Казакова увольняли 4 раза подряд. Один раз Гришка Пригеба, самозванец, который подписал распоряжение просто. Человека выбрало 17 тысяч человек, 62% северодончан отдали за Казакова, и это его увольное право, он шел беспартийным. Да? Какой-то пригеба мог его уволить просто распоряжением. Будкову захотелось от оппозиционного блока, и всем известно, кто его покрывает, кто сегодня решил вырезать азот, и также покрывает сегодня Будкова. Мы видели, если вы смотрели телевизор, когда я выступал с трибуны по поводу разгона депутатов Северодонецкого городского совета по проекту решения. Выбежал к трибуне и Бойко, выбежал к трибуне и Дунаев, да, который сегодня именно Дунаев является куратором. Луганская область от оппозиционного блока. Мы видим, что произошло с лиссодой. Ли, мы видим, что сегодня с линосом происходит, да, завод просто стоит. Мы видим, что сегодня происходит с мехстеклом. Мы видим, что сегодня происходит с азотом. Мы видим, что сегодня происходит с дорогами, которые засыпают просто асфальт в луже. Этих людей можно понять, их просто выгнали на, на работу ну, и говорят: мы вам платим зарплату, делайте. А ему ничего не приходится делать, просто брать и лопатой или ногой пристукивать этот асфальт. И так, к сожалению, делалось не только три года войны, а все 25 лет. Как не было дорог, так и нет. Ямы, как могилы. Что касаемо сегодня Зарецкого, как бы он там не поступал, один из семи замов, да, он взял на себя ответственность сегодня. И, как знаете, есть сказка в детстве, муха-цокотуха, когда таракан захватывает такое царство, и блошиное, да, и начинает запугивать всех стрекоз или там кузнечиков, кто появляется один человек там и берет на себя ответственность, подписывает документ, увольняет этого паука. А, так вот... Цим а... не был а, казаком? Сам, вот, а, постоянно увольняли. Не, стривайте, вот зараз, он поновился. Почему выполняющий виконувач обов'язків это делает недостатньо на думку людей, що представляют большинство у Северницкой міськраді легитимный заступник, якого не дозняли, а он теперь первый заступник, обязанности виконувач обов'язків мера, тому що мер а, побув два дні, пішов на лікарняній. А, Таке враження, що Казаков підставив Зарецького під ось це рішення. Чини. Если подставить, то не было бы законных оснований воли человека, да? Ну, никто не имеет права уволить. Почему Казаков не папир, э, к, сожалению, к, сожалению, к сожалению, я не видел Валентина Казакова, да, разговаривал только в телефонном режиме и говорил, что любая юридическая поддержка будет оказана от партии «Наш край» в любую секунду от нашими юристами, которые оказывают помощь любому северодончанину, и вообще, кто бы к нам не обратился. Э, насколько известно, его защищает Игорь Слесарев, который защищает любого северодончанина. Ну, ваш помощник. Да, мой, мой помощник, да. Второе. То, что сегодня не прошел проверку, спецпроверку именно Будков, так он сам себя должен был уволить, как секретарь Совета. Его, кроме его же самого, никто не имел права уволить. И вот в этот момент, как, ну, насколько мне известно, что у Валентина Казакова сегодня вторая степень инвалидности после этой, этих всех передряг. Ну, человек уже, ну, будем говорить, не, не юный, правильно, и то, что его четыре раза увольняют э, с работы, э, он до кабинета не может дойти, как депутаты собираются, всех сил, это и бьют это и оппозиционный блок все туда собрались с копищем да, поднимая и э, гришка э, приеба который ну, его одного голоса кстати не хватало я разговаривал с олегом ляшко что у него есть предатель в партии вот здесь в северодонецке и полностью уничтожает весь рейтинг который который сегодня хотя бы как-то сохранился Але вот два депутата Олег ляшко здесь вы фракцией фракции и урымал вид и про власти в был был вопрос Игорь Масичук вышел на трибуну и требовал от того, чтобы Валентин Казаков также переизбрался. Хотя это двуякое мнение, есть две стороны медали. Сам Валентин Казаков написал заявление, передали его мне, я его подписал о перевыборах и городского головы. Пусть будет полностью справедливое перезавантажение влады вместе с Вуродонецком. Если пойдет Валентин Казаков на выбор, это будет его право. Конституционное право, волей выявления Северодончан будет такой. Будется и когда. дуже стисло ситуацию у Северодонецьку, коли буде розвязано, буде розвязано. когда будет развязано, чи уже не будет развязано, казаков полновымся и будет знову, скажем так, поборить большее к, к сожалению, опять мы касаемся в политику. Фракция самопомощи не оказалась в зале, когда голосовали за проект решения о перевыборах в городе Северодонецке. Они поехали все полностью на блокаду. Я разговаривал с... С их представителями и многое переубеждал в то, что нужно блокаду делать или нет. Второе, не было, как обычно депутатов не бывает уже в вечернее время, да, вопрос стоял уже практически в конце заседания, не было и части воли народа, не было части ведроджения, не было и народного фронта в зале, бьют к сожалению, Бют не поддержал этот проект решения, потому что у Бюта в городе Северодонецке их заместитель городского головы был Аркадий Коростылев, который побоялся ставить подписи. Видно, он грамотный человек, то, что его заставлял делать Будков, он просто ушел и стал его радником. Вот так, да. И Бют не поддержал опять по политическим причинам, а то, что идет война в стране, то, что сегодня гибнут люди, то, что сегодня люди страдают, голодают и сидят в холодных квартирах в Северодонецке, у которых крыши текут, автомобилисты страдают от ям, как могилы. Пари-выборы будут, будут, потому что я подал на доупрацевание, ну, Верховная Рада поддержала на доупрацевание, надо было поменять сроки. Я планировал и подавал проект постановы на 26 февраля, сроки все вышли, за 60 дней нужно назна сделать назначение выборов, поэтому я поставил дату в проекте постановы 11 июня, тобто чтобы голосу, все везде успели. Голосовать будем сегодня пройдет эта постанова комитет. И дай бог, чтобы через, ну, на следующее пленарное заседание, если вы наблюдали за этим процессом, а вы, как журналисты, наблюдали, я думаю, за ним, то каждый раз в пленарном заседании проект постановы 52.47 по перевыборам в Северодонецке стоял постоянно на повестке дня, но не доходил до него процесс. Я буду настаивать на том, что поставили в первой половине дня, когда депутаты присутствуют в зале, потому что город Северодонец сегодня есть стратегическим городом в зоне АТО. Если мы наведем порядок в городе Северодонецке, то мы наведем порядок по всей стране. И в городе Северодонецке можно навести порядок. И сегодня я уже разговаривал и с оппозиционным блоком. Хватит играть сегодня на горе людей. Запустите азот. Вы можете его запустить. Не допустите до того, чтобы порезали это предприятие как лесоду полностью до фундамента. Де бог щоб ми справилися этой ситуація. Дякуємо вам. Вже перебрали достатньо велику кількість часу. Дякуємо, що завітали до нашої студії і поговорили на нагальні важливі теми. Дякую, Сергій Шахо. Був у нас у студії.